тебе чувак сделал комплименты насчет этих тапок. Это заигрывать он со мной хотел, или это он всерьез сказал, что эти тапки классные? Я не понимаю. Это мои тапки, я иду с собачкой, когда выгуливать рядом с домом или мусор выбрасывать. Это, кстати, Эспри купила я за $3 у нас здесь в магазине. Не знаю, принт, конечно, классный, но давать комплименты? Не, вот это только я могу сделать. Накраситься, потому что я хотела снять видео, потратить, наверное, 2 часа на съемку видео, потому что я 1000 раз переснимала, потому что мне не нравилось. И в конце концов сказать, пошло все в жопу. Пойду я свою косметику смывать, и не будет видео, буду потом переснимать, потому что сегодня что-то просто не получается. Хотела снять видео, и просто сижу и понимаю, что я... Когда у вас нет настроения снимать видео, лучше его реально не снимайте, потому что, ну, ничего нормального это не выйдет. Либо вы, как я, просто тупо забросите все, либо просто видео получится, ну, тупое. Мне кажется, сразу заметно, когда человек снимает видео, потому что ему реально хочется, или потому что он думает надо. Как в моем случае сейчас было, потому что я думаю надо, я давно не выкладывала, потому что у меня герпес выскочил, и он как-то сейчас более-менее уже начал заживать, и как-то хоть, ну, вот так можно было спрятать. Но нет настроения у меня сегодня снимать видео, вот. Зря накрасилась. Почему вам лучше, если вы собака едете, присёгивать ее? Потому что есть дебилы, которые просто резко выезжают перед вами, вам приходится резко тормозить, и моя собака чуть из окна не вылетела бы, если у меня она не была бы привязана. Вот так вот. Я резко торможу, пытаюсь держать свою собаку и просто вижу, как она летит вперед. И из-за того, что она пристегнута, ее назад сделала. Но я сегодня все утро звонила врачам, потому что у Чарки опять инфекция, она писает крови, и у нее моча очень сильно воняет. И проверить мочу стоит в Америке где-то в среднем у нас, кому бы я ни звонила, $40 до $49. В интернете вы можете купить кит, где вы можете самому проверять мочу на болезнь вашей собаки, начиная с $10. Я плачу 40-50 непонятно за что, и мало того, я не просто могу принести свою мочу собаке, они еще должны ее проверить сами. Это тоже еще стоит экстра, в основном где-то начиная с 40 до 70. Я нашла место, оно очень выглядит отвратительно. Я бы в такое место никогда в жизни не зашла, но оно low cost. Это значит визит врача, чтобы с врачом поговорить, стоил мне $24. Таблетки стоили 17. А мои таблетки раньше, которые я брала для инфекции, стоили почти $100, $78. И анализ мочи тоже вышел в $20-25. Это очень дешево. Я просто в шоке. Я за все заплатила $62. Я просто в шоке. Другие, как минимум, было бы 100-150. С таблетками еще было бы 150. Но мы сейчас едем домой. Я очень устала, я голодная, я ничего не ела. Почти 1:30 уже. Вы видели такую твариню? Она такая длинная. Фу. Она такая большая. Я тут, короче, лежу, учусь. Вот здесь вот. Поднимаю голову и вижу вот это. Привет всем! Я очень рада, что именно ты зашел на это видео сейчас, и хотела сказать большое спасибо всем новым подписчикам, которые подписываются на мой канал. Нас становится больше! Как это может не радовать? Кстати, посмотрите, муж мне купил колечко, этот фиджет или виджет или фиджет спиннер, я не знаю. Я была только что в магазине, была в Trader Joe's и в Крогере. И меня бесит, что уже 10-й раз, ну ладно, не 10-й раз, а 5-й раз без перерыва, каждый раз, когда я иду в Крогер, у них нету моего хлеба. Он раскуплен. Вопрос. Если вы видите, что хлеб так хорошо распродается, почему бы не делать его больше? Или почему бы его не покупать больше? То же самое с тортом мужа. Мы там покупаем торт gluten-free, без глутена, за $12. Но торт очень вкусный. Его нигде больше не купишь у нас на районе, кроме как там.
в Крогере. Вопрос, почему уже больше месяца, каждый раз, когда мы идем в Крогер, его нет, и наконец-то он появился. Почему так долго этот торт не был? Просто есть вещи, я считаю, которые должны всегда быть в постоянном ассортименте. Это как хлеб, свекла, морковка, паприка, картошка. Как это может быть, что это распродают и потом пустота в полках? Ну, давайте приступим из магазина Trader Joe's, давайте, потому что там у меня очень много вещей, которых надо положить в холодильник. Покупаю я такую вот сушеную мангу. 2 бакса каждая пачка. Муж очень любит, поэтому целых 5 штук. Далее я, как всегда, беру панкейки gluten-free для мужа. Взяла 4 пачек. Потом я купила мужу рис чимичурри. Такой вот уже готовый. Сколько он стоит? 3 бакса. 2 такие пачки, потому что он очень любит с мясом, с котлетами. Себе я купила такие пачки риса. Это просто vegetable fried rice. 2 такие. Люблю, когда хочется что-то быстренько съесть, быстренько приготовить. Очень вкусно. Я взяла уже готовую пиццу, тесто пиццы, здесь 2 штучки за $4, вроде ли 3,69, что-то в этом, без глутена. И себе взяла пиццу Маргариту, Product of Italy, представляете? Да, и почему мне нравится магазин Trader Joe's, потому что там продукция, во-первых, не такая уж и дорогая, сравнить с тем, что вы там можете получить. Например, я обожаю, что там можно купить пиццу, которая реально сделана в Италии, во Франции, и она ничем особо не дороже, как здесь купить американскую пиццу. И здесь там очень много продуктов из разных стран, при том, что их цены вроде, ну, бывают некоторые вещи, да, там на $1, на 2, на 3 дороже. В основном вроде особо не отличается от цен здесь, в простом Walmart. Поэтому я из этого очень люблю этот магазин. Потом я поехала в Крогер из-за хлеба, и у них сейчас скидки идут. 2 контейнера Blueberry за $5 и Raspberry 2 контейнера тоже за 5. Я именно из-за этого туда еду. К сожалению, моих Raspberry не было, раскупили. Ну, я купила. Купи один, второй бесплатно. Мне вот очень эти напитки нравятся, когда хочется что-то сладенького, чтобы не есть сладкое. Я пью такие вот смузи. $4 одна стоит, вторую бесплатно. Потом взяла себе за 6,50 такие сушки. Кофе за 6,50, мое любимое. И потом 2 за 5. Такие вот. Сколько у нас здесь? Не написано. Фу, они из Мичигана. Фу. Не хочу никого обидеть, но что все, что касается Мичиган, Индианы, Иллинойс, вот весь этот угол, я этот год в Индиане так ненавидела, что у меня прям отвращение от всех этих штатов рядом, потому что это просто... Не хотела я свои деньги отдавать и помогать Мичигану. Ладно. Далее я купила чарки. Это очень отвратительно. Сердечки курицы. 1,50 целая банка. А нет, chicken livers, печень курицы. Целая банка, 1,50. И за 1,50 это у нас chicken gizzards и hearts. Сердечные... сердечки курицы и gizzards, я не знаю, что такое, но как бы это ей кушать, потому что это очень полезно для собак. Надо будет почитать, если можно давать уже таким вот raw и все такое, надо будет почитать. Вот.
Ну, короче, далее, вот торт мужа, который я больше месяца хожу в Крогере, ищу, все никак нету, взяла. Он, наверное, муж очень обрадуется, потому что он этого не знает, что у нас есть сладкого дома. И после работы мужу очень часто хочется перекусить чем-то сладким, и у нас на данный момент ничего нету. Так вот он думает, какой у него будет сюрприз, когда он придет и увидит. Ну и себе взяла вот мой хлеб, который мне нравится. Это не совсем этот хлеб, это тот бренд. У них 3 разных сортов. Тот, который люблю, нету. Взяла вот этот вот. Ну, он тоже нормальный. И мороженое Сникерс для себя любимой. И это все, что я сегодня купила. Такое ощущение, что уже 3 месяца не было влога. Вообще ничего на YouTube не выкладывала. Вроде бы прошла неделя или 2. Просто у меня, как всегда, не как всегда, у меня давно не было герпеса, у меня выскочил герпес, начал заживать. Я подозреваю, что он выскочил из-за того, что ночью, видимо, кондиционер прохладно дул, и я как-то из-за этого у меня вылез герпес, потому что я помню, я пару дней просыпалась, у меня сопли были сухие в носу, и горло немножко болело. Потому что на улице жара, как бы, я не могу, наверное, дома ночью, когда лежала в кровати, простудилась. Потом на днях, пару дней назад, в пятницу, сегодня понедельник, да, я поехала к ветеринару с чаркой в очень-очень дешевое место, к очень дешевому ветеринару, и мне было так противно там находиться и ждать, пока примут чару, потому что там было все грязное, старое, воняло мочой, воняло таким звериным запахом, просто вокруг было грязно, я пару каплечки крови видела, и пока я сидела на этой скамейке, я смотрела на чарку, как она своими лапами дотрагивается до этого грязного пола, как она садится со своей писькой на этот холодный голый грязный пол, и мне так просто стало противно, что пока я ехала домой в машине, я почувствовала, что у меня на губе, вот именно где сейчас герпес, я чувствовала, что у меня там под кожей вырастает герпес, я чувствовала вот это пульсирование, вот это горячее, просто вот что-то именно под этой кожей растет, я знала, что это герпес. Я пришла домой. Я все, что на мне было одето, я положила стирать. С чаркой мы сразу пошли в душ мыться. Я ее все отмыла, ноги, шерсть, все. Себя отмыла, положила вещи стирать. Про герпес забыла. Но на следующий день утром у меня вырос герпес. Представляете? Настолько мне было там ужасно противно находиться. Вообще я заметила, что герпес у меня выходит не из-за того, что иммунная система слаба, а именно из-за мерзости, из-за, когда вот ощущение, фу. У меня очень часто ощущение, это было, когда мы жили в Индиане, потому что в Индиане, там, где мы жили, по крайней мере, очень часто были дожди, очень часто было темно, очень часто было пасмурно. Я помню, я просыпаюсь пасмурно, темно, ложусь спать пасмурно, темно, и просто я помню это ощущение, вот просто это мерзость, просто это фу, просто фу. И я в Индиане ходила практически целый год, пока мы там жили с герпесом, потому что только у меня выходит, новый вырастает. Месяц у меня отдыха, потом опять на 2 месяца у меня эти герпесы вырастают, и так весь год. Переехали в Техас, крайне редко у меня выскакивает герпес, и то чаще всего, когда у нас зима, когда у нас вот эта мерзкая погода. Поэтому-то я хотела снимать видео, потому что я вся уродливая. И у меня сейчас еще мой герпес пошел вот сюда, то есть здесь. То есть у меня 3. Вот намазала вот этим маской, чтобы, может быть, подсушить, не знаю. И поэтому не хотела снимать видео, потому что просто я себя ощущаю некрасиво и страшно, уродливо, и не хочется показывать перед камерой. Ну, с маской можно. С маской не видно, что на мне герпес. И пока у меня герпес, я видео ничего не снимаю, я очень интенсивно занялась учебой. Я вчера 3 часа без перерыва сидела, училась, смотрела уроки. И знаете что? Я понимаю программирование. Я понимаю.
Но дело в том, что мне пока что трудно вот все, что я понимаю, собрать в одну кучку и сложить пузырь. У меня, знаете, как разбросано. Там понимаю, тут понимаю, там понимаю. Но я пока что не в состоянии вот все мои знания, которые у меня есть, все то, что я понимаю, собрать в один комочек, слепить это и начать этим пользоваться. Я не знаю, либо это просто мне надо еще время, либо мне практики не хватает, либо просто я недостаточно много знаю. Но сам факт, что процесс идет, это самое главное. Я сижу и я понимаю, что тоже трудно. Я сижу, смотрю уроки, все эти коды, все, что мы создаем, я прекрасно все понимаю. Но как только мне стоит самостоятельно сесть, начать какой-то код писать, у меня как будто ничего не идет. Я не знаю, с чего начать, я уже ничего больше не понимаю, я все уже забыла, я ничего не могу, у меня как будто пальцы мои стали каменные, я такая вся... Так как только включу смотреть то, что я должна была делать самой, я такая думаю, да, я же это знаю, вот это, ну да, вот это я учила месяц назад, ну да, это тоже понятно, я бы это знала бы. Это так бесит. Я думаю, мне просто надо сесть как-нибудь и просто практиковать. Я уже сижу, думаю, какую бы маленькую программку, вот прям мини-мини тупую, бессмысленную программку создать для начинающего человека, просто чтобы немножко свою практику попрактиковать, как бы не какую-то там супер-пупер программку, просто какую-то мини-маленькую тупую программку, но где я смогу все мои знания, которые у меня есть, использовать именно уже в программе, практиковать. И мне ничего в голову не приходит. Не знаю. Вот так вот. Еще я задумываюсь. На сайте сделать, может быть, сертификат на Android Developer 260 или что-то такое в месяц платишь. И получаешь потом сертификат. Там идет как-то по месяцу. Чем быстрее и больше я могу выучить, моя учеба сокращается. Если я буду учить полгода и буду вот эти уроки полгода делать, и потом буду сдавать экзамен на этот сертификат, то я буду полгода платить почти $300. Если я такая умная или у меня много времени, я могу много тратить время в день учиться, я могу за 3 месяца закончить сертификат, я только за 3 месяца заплачу, там как-то вот так вот идет. Еще я думала про буткемп, может быть, но буткемп, мне кажется, и для меня это будет невыгодно. Буткемп дорого, очень много информации, в очень короткий срок в тебе в голову вбивают, и я свою голову знаю, что у меня мозг такой, как только идет напряжение и чересчур много информации, мой мозг просто отключается, и все эти деньги уйдут просто в воздух. Вот. Ну, такие вот идеи, которые у меня в голове. Я вообще-то планирую подавать на работу просто со своим знанием, которое я сама себе научила. Если, скажем, ничего реально не пойдет и никто меня не будет хотеть брать, то тогда, наверное, я уже буду задумываться о сертификате или буткемпе, а пока что... Это просто так, знаете, у меня в голове мысли летают. Вот так вот. Сижу сейчас, смотрю YouTube, сегодня абсолютно учиться не хочется. Я еще устала, я по магазинам разъезжалась, жратву покупала. И клетку почистила серому, пропылесосила. Сейчас вещи стираю, наверное, пойду себе сделаю кофе. Вечерком пойду с чаркой гулять, играться, потому что у нас сегодня всего лишь 31 градусов. Вы не представляете, как это круто ощущается на улице. 31 градусов это так холодно, сравнить с 40, что у нас каждый день было. Поэтому вечером, наверное, вообще упадет на 28-25, я надеюсь. И я с чаркой пойду гулять, играться, беситься, чтобы она прям всю свою энергию выплеснула. Вообще сейчас в нашей жизни, в жизни мужа происходят изменения, которых мы не особо были радостны, что они произошли, но как бы они все еще происходят, потому что это
не совпало с нашими планами, как мы все рассчитали, как мы все планировали. Но с другой стороны, я понимаю, и муж тоже понимает, что с того, что придется и нету выбора, это, может быть, даже к лучшему будет, чем даже мы как думали, планировали. Пока что не буду говорить, что и как, потому что я вот честно, я верю в сглаз, что можно сглазить. Я верю, потому что я весь этот негатив на YouTube вижу под своим видео. Под своим видео многочисленное, видео, вы понимаете, под видео других людей. Я просто вижу, насколько люди бывают завистливые, гневные, несчастливые, противные. Мне не хочется раскрывать чего-то, чего я еще пока что на 100% сама не знаю, поэтому можете пока что догадываться. Потом вам расскажу. Хотела вам показать, что я чарки купила. Вот, посмотрим. Так кайфует собака. Такая смешная. Еще меня Серый вчера укусил. Вот, он прям взялся за вот эти места. Вчера очень болело, было опухшее, сейчас уже не так сильно, но, знаете, болит, когда делают так. Ну, короче, вчера было хуже, сегодня уже все норм. Да, покупайте попугая. Если он вас не полюбит, он будет вас всячески пытаться укусить и делать пакости вам. Вот какие Серые. Просто дала ему руку, чтобы он пошел на мою руку, потому что я его хотела в клетку закрыть. А он тупо на меня напал, клювом как зажал мою эту кожу. Я начала вот прям его вот так вот трясти, а он все никак не падает, не отпускает. И потом он упал. Да. Anywhere you go, I'll be right.